Зима, сон без сновидений. Эпиграф. Спит сном без сновидений, а не брахман. Моя любовь отправилась к праотцам в лоно своей матери и, наконец, заснула там. Спит медленно, сном без сновидений. Сегодня я гуляла по району в надежде заметить ее или поймать в ее сновидениях, которые она посылала мне в виде цветов. Я собирала их и улыбалась ей. Тогда она еще спала быстрым сном, вращая яблоками глаз во сне. Всю весну и лето, и даже осень она видела яркие и разноцветные сны. А я купалась у моря цветов, так я знала, что она еще жива. Так материализовывались ее сны для меня. Теперь же полная тишина и бесцветность беспробудности. Или беспробудность бесцветности. Спящей зимней медведицы свернулась моя любовь в берлоге на дне мировой души. Надеюсь, что просто спит, а не растворилась навсегда в сад Читананди. Никак не пойму, нужно ли ждать весны, зима, сон без сновидений.